Здравствуйте! Сегодня 14 февраля, и мы приступаем к посеву семян земляники садовой. У меня два сорта. Это сорт ремонтантной земляники «А ну-ка собери» и земляника альпийская «Регина». Для того, чтобы ускорить прорастание семян, я их на ватный диск разместила на влажный и неделю выстаивала в холодильнике. Таким образом, семена взойти должны быстрее. Семена земляники очень мелкие. Их рассыпают по поверхности почвы. Землю прижимают, увлажняют. Ну что ж, мы посадили семена сорта «А ну-ка собери». Это смесь желтых и красных семян. Поэтому я написала этикеточку, чтобы затем не перепутать. Так, мы посадим также землянику альпийскую. Немножко сложновато они убираются с ватного тампона. Но процесс стратификации, он нужен для того, чтобы семена пробудились. Семена мелкие. Они долго всходят. Всходят недружно. Если вы задумаетесь стратифицировать семена, то вы их можете, вот как я, разместить на ватном диске и убрать в холодильник на неделю. В холодильнике там, где температура плюс 3, плюс 6 градусов. После того, как вы неделю выдержите на влажном диске, главное, чтобы диск не пересох, вы можете затем посеять в землю. Так, землянику мы посеяли. В этом году я хочу посеять у себя лаванду. Лаванда у нас не зимует, к сожалению. Но это популярное растение, тоже нуждается в стратификации. Поэтому я ее стратифицировала вместе с земляникой на ватных дисках. И тоже сейчас размещаю в стаканчик. Поливаю водой. И наступило время также сеять лобелию. Лобелия образует синие пушистые кустики. Это растение, у которого очень мелкие семена, и всходы тоже очень мелкие. Поэтому семена у меня свои. Я их собирала, я их тоже рассыпаю по поверхности стаканчика и поливаю водой. Так, мы посеяли сегодня землянику садовую, лобелию, лаванду. Ну и вот я уже хочу показать огурчики, которые мы садили с вами не так давно. Скоро мы их будем распикировать. Спасибо за внимание.